смотрел уж. Вылез на солнце. Твою мать. Рыжик. Рыжик. Ты зачем стену сожрал? Еще раз будешь ломать стену, я тебе пятак сломаю, понял? Вот Вася пол сорвал. Что теперь будем делать? Будешь без пола жить? Вася. Че, Гаврюша, говорю, Вася. Гаврюша. Ушами закрыл глаза от солнца и лежит довольный. О, ну все, котяра нашел добычу, сейчас съест ее. Смотри, как она сразу на измену выпала. Кота увидела, учуяла. Иди сюда, Тишонь. Заходи, посмотришь на поросят. Смотри. Да уже видим, папа. Так вон толпа какая, смотри. Только они боятся. Дерутся, видел? Да, только они меня боятся. Они этих мелких просто уничтожают. Им не надо. Я хочу его погадить, то он убежает. Да, говноед. Смотри, чтобы он тебя не укусил. Эй. Видишь, он идет к тебе, говноед. Эй, вон говноед. Вон говноед. Вон. Да, только не ешь. Смотри, за парень сейчас грызанет, играешься. Эй, уходи пьет. Уходи пьет. А говноед лежит, не боится. Запрыгай на него сверху, как на коняку. Он тебя не боится, запрыгай. Давай, садись. Ого! Ты целое стадо их сюда погнал. Да все, харе, тише. Они вот все два круга сделают, сейчас падать на ноги будут. У них с это, с физухой вообще никак, да? Надо вот то ведро ржавое выкинуть, чтобы ногу не порезали. А он валяется в углу, блин. Закинь его на крышку. Пап, видишь, как его поцарапали? Да, будто у маленького, уродца. Что такое, Тима? Труба победила тебя или что? Да, глаз он финал себе набил. А этот полный рот говна набрал и бегает довольный. Давай, давай по говну меньше топчись в тапках, дядя. Да, вот этот хороший белый. Да больше. У
уже хэчит так, что да, как будто километров 10 пробежал. Все, Тишуня, харе гонять их.